Сегодня хочу с вами поделиться еще одним классным рецептом от кашля. Он преимущественно от сухого кашля, когда такой, что не можешь заснуть от него. Но я полагаю, вы знаете. Надеюсь, адепты традиционной медицины не лопнут от него. Итак, мы берем чайную ложку соды. Мы ее гасим кипятком. Потом добавляем чайную ложку перекиси. Добавляем чуть-чуть воды, чтобы немножко остудить, и чайную ложку меда. Все перемешиваем и выпиваем. Можно применять как взрослым, так и деткам. Деткам единственное, что половиним порции. Очень классно применять еще при сухом кашле масло какао. Прям пластиночку или половиночку пластиночки рассасываете, и все снимает. На Херби заказывала.